Здравствуйте, дорогие наши телезрители, любители и почитатели нашей доброй, теплой, уютной, домашней телепередачи «Встречи у камина». И здравствуйте, наш гость Юрий Углов. Здравствуйте. Правильно я вас назвала? Да. Правильно. Ну, дорогие телезрители, мы вас познакомили уже со многими героями нашей телепередачи, но наш город, наш регион, наш Южный Урал настолько насыщен талантами, как я их называю, уральскими самородками и самоцветами, что хочется и хочется еще принимать сюда к нам в гости наших поэтов, наших исполнителей, наших любителей и почитателей уральского творчества, потому что Урал, правильно, Юрий, наш общий дом, да? Вот. И Юрий Углов по профессии, как я поняла, вы? Литейщик-металлург. Литейщик-металлург. В каком цехе? Фасон-литейный цех. Фасон-литейный цех. Это вот как у нас есть любимый фильм «На улице Заречной», да? Да. Вот то же самое и вы? Ну, я не у печи, я на формовке. Но все равно где-то близко. Ну да, и печь там Где... мы заливаем. То есть вы металлург по профессии, и как в том же фильме, да, «Весна на Заречной улице». Помните, так хотел, чтобы его фамилия зазвучала. Металлурга. Но ваше-то имя уже звучит. Я знаю, что вот недавно у вас прошло такое хорошее мероприятие, где вы выступали как исполнитель песен и игре на гитаре, так? Да. Вы не профессиональный гитарист, любитель? Нет, не профессиональный. Любитель. У меня профессиональный только был духовой оркестр. Ага. Был известный духовой оркестр под руководством Бабинцева. Александра Ивановича. А потом он в Дом культуры машиностроителей он не переходил? Нет. Он был всегда в ДК? Да, в Серпомолотове. Но никогда не встречались вы, члены вот этого замечательного оркестра нашей молодости, духового оркестра Бабинцева? Ну, взрослые там были, да. Он у нас руководителем был. Подростковый был, и потом мы уже играли со взрослыми. Понятно. А как вот вам захотелось взять в руки гитару? Ну, 90-е годы пришли, тогда ДК Серпомолот уже все закрыл деятельность свою, а в соседнем дворе парни играли на гитаре. Да. Ну, познакомились там, подружились, научили на гитаре играть. И взяли в руки? Да, ну и потом где-то что-то там, самоучитель какие-то там брал, что-то там, какие ноты там уже, так уже более распознавал. Так я вот начала с того, что недавно у вас прошло мероприятие, которое очень понравилось нашим горожанам. Вот что это было? Ну, это как вечер романсов был. Это был вечер романсов, да? Да. Вечер романсов, и где вы исполняли... Ну, я, да, один аккомпанировали. романс. Да, аккомпанировал, и один романс я исполнил. Хорошо. А вы исполняете на гитаре разные песни, и шансон, наверное, и еще какие-то, и романсы, и еще какую-то музыку. А кто пишет для вас? Кто любимый ваш автор? Или к чьему творчеству вы прикоснулись? Ну вот первый поэт Орский, с кем я познакомился, это был Михаил Иванович Чвертко. Михаил Иванович Чвертко. Да? Член литературного нашего сообщества. Да, он состоял. Состоял. Там в этом, да, в сонете. Вот. Ну и потом, как меня приглашали туда, я часто с гитарой приходил, выступал вот именно на стихи поэтов. Ну, со мной потом, ну, как я познакомился с Олегом Яковлевым, с Верой Степановной Колесниковой. Так. Они тоже писали стихи для меня. Работал. Горшенина Людмила, с ней тоже там давала сборник свой там стихов. Понятно. Понятно. Так, Юрий, ну, мне очень вот понравилось то, что ваши песни а музыку-то кто к ним пишет? Ну, я пишу музыку. Получается, ваша музыка и стихи наших орских поэтов. Поэтому это абсолютно ваше авторское творчество, ваши авторские личные работы. Ну да. Михаил Иванович писал стихи, я писал музыку, аранжировки делал там на своей студии, все. И у нас такой тандем был. Мы даже эти проекты назвали «Уроки осени». «Уроки осени», да? И книга такая выходила? Да, нет? у него книга была. Была такая книга стихов «Уроки осени».
Ну что ж, давайте что-то из творчества Михаила Иванович Чвертко. Чвертко, Михаила Ивановича Чвертко, из его очень творчества. И на вашу музыку исполним какое-то произведение. Вот Потому когда что, мы с ним познакомились, я так на синтезаторе демо-версии там 3 песни сделал, а у меня попала газета «Орская хроника», и была там литературная страничка, Да. его фотографии. А он работал с моей мамой на холодильниках, там на механическом заводе, он был мастером. Я говорю: мама, смотри, он стихи, оказывается, пишет, мастер твой. Ну, мама на пенсии была. И я так сделал 3 песни, так, на руку быстро. Угу. Нашли телефон его, позвонил, его это заинтересовало. Так. Я приехал к нему, он мне вот такие вот давал листочки со стихами. Вот, говорит, делай. И вот первую песню, которую он мне дал, «Снегопад». Там было 3 стихотворения, он говорит: «Снегопад не делай». Она говорит: у тебя не получится, говорит. И вообще, говорит, это не песня, я не вижу. Но вот когда я сделал, ему опять через телефонную трубку включил, он молчал, говорит: ты мне сердце взорвал. Да? Написал шедевр. И, как я поняла, его уже нет в живых. Его нету, да. Так что мы вспоминаем Михаила Да. Ивановича Чвертко, орского поэта, на стихи которого Юрий Углов написал не одну, наверное, а несколько или сколько? Ну там Сколько песен? 60, наверное. 60 песен, дорогие наши Еще 2 альбома телезрители. вот я готовлю еще. Еще вы готовите Да. альбомы. Мгм. Так просто есть необходимость в том, чтобы сделать вечер его памяти. Ведь Да. он недавно ушел из жизни. Ну, И, наверное, переводы, еще достаточно не пожилым человеком. В каком возрасте? 70 лет ему. 70 лет, да? Золотая середина, серебряный возраст. Ну что ж, давайте послушаем его песню. Конечно, это бы с аранжировками, с инструменталом лучше это было звучало. А мы потом попробуем. Мы же только начинаем Мы с споем вами. ее на гитаре. Да, давайте. По скрипучему снегу идем и смеемся с тобою, как дети, будто мы в целом мире вдвоем, и счастливее нас нет на свете. И не ветви берез серебрит от мороза на окнах узоры. Валит снег, чуть калитка скрипит, пышный снег застилает просторы. Валит снег, чуть калитка скрипит, пышный снег застилает просторы. Глянь вокруг, ах, какой снегопад! Стань со мною, любимая, рядом, и как много тому лет назад сердце тронь моим любящим взглядом. Занесен снегом зимний наш сад, и тропа запорошена к дому. Снегопад, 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 не отдай мое счастье другому. Снегопад, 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 не отдай мое счастье другому. По скрипучему снегу идем и смеемся с тобою, как дети, будто мы в целом мире вдвоем, и счастливее нас нет на свете.
Спасибо большое. Вот, Юрий, что-то еще есть в вашем репертуаре? Вот сейчас из его какая-то песня? Да, вот есть хорошая о нашем песня. городе Да. нет у него песни, Вот да? про наш город. Про наш, я смотрю, да? Мгм. Про «Я искал любовь». Тоже написал Михаил Иванович Да. Чевертко, да? Стихи. «Я искал любовь в Братске, в Приморске, в Барнауле, в Калуге, Орле, а нашел неожиданно в Орске, на уральской радушной земле». Это тоже песни? Да. И тоже ваша песня. музыка? Да. Давайте не будем томить наших телезрителей, а послушаем еще одну песню «Я искал любовь». Я искал любовь в Братске, Приморске, в Барнауле, Калуге, Орле, а нашел неожиданно в Орске, на уральской радушной земле. Мне мерещились звезды Рязани и Москвы золотые огни. В дни тревог и минуты печали согревали мне сердце они, согревали мне сердце они. И полуночные сладкие грезы уносили меня в все края, где шумят за рекою березы, и где юность промчалась моя, где когда-то порою весенней заливались в лесу соловьи, где мечтал я на зорьке вечерней о большой и горячей любви, о большой и горячей любви. Верил я, протекут в жизни годы, и я встречу любовь на пути. Улетят прочь печаль и невзгоды, и я буду от счастья цвести. Я искал любовь в Братске, Приморске, в Барнауле, Калуге, Орле, а нашел неожиданно в Орске, на уральской радушной земле. Я искал любовь в Братске, Приморске, в Барнауле, Калуге, Орле, а нашел неожиданно в Орске, на уральской радушной земле. В том далеком седом сентябре. А он действительно встретил любовь свою здесь, в Орске, да? Да, И остался. А сам родом он откуда, Михаил Иванович? с Орского. Тоже он Да, арчанин, Мгм. да? Арчанин, и здесь же у него семья, да, осталась, наверное. Ну, супруга, да, Николаевна, дети, да. дети есть. Да. Ну, светлая и добрая, вечная ему память за такие стихи. Они для нас с вами, телезрители, наверное, для многих, как и для меня, стали открытием. Вот просто я ничего не знала ни о Юрии Углове, ничего не знала о Михаиле Ивановиче Чеверткове. Я как-то в печати не вижу вот повторения этих стихов, а с книгой не встречалась. Конечно, если посещать литературное сообщество «Сонет», то будешь знать обо всех, обо всем. Но, тем не менее, у нас тоже тут своего рода литературная маленькая гостиная, телегостиная, которую смотрит Восточное Оренбуржье и на других телеканалах люди. Поэтому вспомним добрым словом о таком необыкновенном нашем земляке. И самое главное, музыку, которую создавали, создаете и будете еще создавать вы.